Скоро выборы, заработают бигборды, на них будут висеть очередные морды. А мы хотим видеть добрые лица, за которые заживет не только столица. Вы превратили нашу страну в нищих, мало у кого найдется денег лишних. А вы миллионы вкладываете в предвыборчую. а я не уверен, или завтра зарплату получу. И в один голос кричите, что все поменяют выборы эти. Но вам уже не верят даже маленькие дети. Тяжело опять верить вам, ведь после ваших предшественников остался огромный шрам. Они говорят, много прекрасных слов хотели превратить народ в стадо слов. И не хотим, чтобы за смену одного пришел другой клан. Помните, что в наших сердцах до сих пор живет Майдан. Казалось, уже не может быть хуже, но против людей пошло в ход оружие. Простой человек вел себя как рыцарь. Я надеюсь, это больше не повторится. Людей убивали не ради ваших амбиций. Помните, что и в ваших колесах могут обломаться спицы. Власть не могут поделить большие боссы, а на улице людей становится все больше боссов. За вашу игру можно дать Оскар. В ваших деяниях очень много лоска, но как-то мало настоящих дел. Еще не видел, что работа политик спотел. Мы хотим совсем другого от вас, чем просто повторение заезженных фраз. Мы хотим от вас совсем другого. Перестаньте народ пинать все снова и снова. Надоело плясать под вашу дудку. Молю Украину, не превращайте в проститутку, которой за деньги может пользоваться каждый. Когда же вы утолите свою жажду? Вы поднимаете только свои уловы. Нет веры, что политик может быть толковым. Перестаньте нашу страну рушить и заливать что угодно нам уши. Люди заставили кричать улицы. Такой сценарий не приснился даже кустурицы. Поднялись раз, поднимутся еще. От коктейлей молота вам станет горячо. Ваших деяний нам результат интересен. Мы давно устали от ваших песен. Вы дышите, а народ задыхается. Пришло время политики вам раскаяться. Есть что-то, что дороже денег. Хотим увидеть политиков на деле. И Украина вам – это не теневой бизнес. Перестаньте делать больно очистить.